дорогие ребятушки, с вами канал Ава и и сегодня у нас с вами будет сегодня мы будем разыгрывать мою подружку Катю, кстати, она тоже видеоблогерша, вы можете зайти на ее канал, ссылочка в описании, ну, думаю, мы начнем, и песни я ее буду разыгрывать, и 505 пять, и кукушка, ну давайте начнем с кукушки, я ей сначала просто отлично на нее. Ну как бы она хотела писать, сразу, но... она пока мне ничего не пишет, я ее еще писали на нее. Думаю, мы потом напишем строку из песни, то есть как она нам ответит, и я напишу ей Ура, на... она мне ответила, я не Она ответила, кстати, мне сна. А теперь строка из песни. Думаю, что мы Будем э, разыгрывать разные песни, какие мы просто попадутся в голову. Вот. Я ей написала. сейчас естественно, ждем. Что она мне ответит? Если же она мне ответит прям песней, то... Вот, она печатает, да, боже то я не знаю что ему делать. Окей, понятно. В, голове, песня тебе. Меня и ко мне. в общем, я решила ей 404, 404 <свят> написать. <свят> да, постоянно в голове. Это в школа в сентябре, будто кто-то присадил меня и примотал это партию. Кто смотрел Морисон? Я! А вы? А вы не смотрели Морисон? Ну, ладно, начинаем. Ждем. Она мне ничего не написала, так что давайте напишем еще какую-нибудь старую строчку из песни. Я не знаю, почему я рисую. Еще сделать, ну ладно. Ждем ответа, почему она мне не отвечает. Ответь, пожалуйста. Мне кажется, что она просто догадывается, что это пранк песни. Я не знаю, почему. Пожалуйста, ну сам то Это не я. Ну, пожалуйста. Вот она вам печатает. Не могу. Я даже ей песню написала. Почему она не будет? Не будет, что она разбирает. Да, какой-то раз песня получилась, ну. Да. Ладно, тогда посмотрим еще, кто у меня в сети. У меня вообще мало кто есть в сети. Попробую разыграть его э, свою... свою свою дядю. Сейчас мы просто ему напишем привет. Привет ответа. Но дядя мне отвечает сразу. Ну, мне как всегда просто госкать но я как всегда не отвечаю. Окей. Все. Ждем ответа, он мне очень хорошо отвечает. То есть быстро. Спасибо, что ты отвечаешь мне сразу. Если ты смотришь мои видео, то поставь лайк и отредай приветик. Привет. Ура, он не печатает. Вот так, это хорошо, что у меня быстро. Главное, он не догадался, потому что он не хочет, чтобы его снимали. Ну, как бы я его не снимаю, это только переписка. Так что, посмотреть. думаю, будет следующая песня Кукуха. Ура, Ваня, Черт. Ваня, Ваня. Кукуха. Песня еще не написана. Сколько? Ну, хватит снимать троллинг песни. А -а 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 Ай, почему он сразу догадался? Я не снимаю. Да блин! Я не снимаю год ты взял? В общем, <laughs> он не зачем ты тогда пишешь слова эти, этой песни? Думала, ты не знаешь, что песня. Я вел слова этой песни. И что? И строка из песни. <laughs> Вообще, Оооо Что? Хэштег <laughs> селфи, хэштег смайл, хэштег свеги <laughs> стайл. Блин, не свеги, а селфи. Господи, не селфи, а свеги. Да, ребят, когда я выпущу э, это видео, то я буду снимать вам внимание. 74. Да, могу доказать, что у меня есть. Сейчас. Да-да-да-да. Это моя семья. <рик> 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 ну, думаю, сейчас он напишет мне что-нибудь. И я, в общем, ему скажу, что я топ-танк. Дальше можно уже как бы заканчивать. <рик> Ау что-то он мне не Мне кажется, что он вводит в гугле. Хэштег селфи, хэштег смайл, хэштег шелфи стайл. Угу. Быстрее. Мне надо видео заканчивать. Быстрее. Веду как тупая. И мне нравится. Пародия на Ну ладно я так что сказала ответ почему я не могу нормально монтировать я не могу монтировать ладно ждем от него ответа ну ладно думаю что он уже догадался это пранк ладно это пранк Пока. Все. Думаю, что он доказался, что это пранк. Ну, как бы он мне тут уже писал, что не надо троллинг песни, не снимать троллинг песни, алло. Ня, ня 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 быстрее, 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 быстрее. Ты серьезно? Нет. Ладно, ребят, думаю, вам понравился этот видосик. Если же да, то поставьте лайк и подпишитесь на канал. Всем пока-пока!